не 6 утра, а 7:15. В 7 часов 15 минут. Ты меня понял, братан? А? Че ты мне здесь сказки мне здесь лечишь какие-то? Я говорю, не 6 утра, передай там, кто там орал. 7:15. Ты понял меня? Давай, это последний разговор мне с тобой, понял? Игрула, ты что там опять делаешь? Валислам, да вот ты здесь будильник настраивай. Сам что как? Что там?